Ты все здесь разложил? Нет, один снизу. Вот у нас, собственно говоря, двухконтурная задвижка, которая ходит в различных положениях. То есть она находится в положении 100%, один канал перекрыт, один открыт, ночь открыта, день открыт. 75, 50 на 50, 75 на 25 в обратную сторону. Принцип ее работы очень простой. То есть если установка выдает 400 метров кубических в час, то 200 метров кубических в час идет в один канал, 200 в другой канал. То есть каждый канал пропускает не больше 200 метров кубических в час. То есть если у тебя установка номинальный режим, например, 300 метров кубических в час, ты же меряешь его по вытяжке зачастую. Согласен? То есть вытяжка все равно это константа на объекте, то есть она должна быть постоянной. Да? И, например, у тебя 200 кубов в час идет назначенный контур, а 100 кубов для конденсации вытяжки идет во второй контур по остаточному принципу. 200 кубов в час у тебя перешло на второй этаж на спальне. Днем у тебя 200 метров кубических в час перешло на первый этаж, а 100 кубических метров в час на спальне все равно идет, потому что у тебя вытяжка на объекте 300. Понял, да, принцип? То есть она 75 на 25 тогда работает. То есть он совершенно переключает канал. То есть это вариативная заглушка, достаточно простое, видишь, исполнение. Здесь стоит электропривод, вот он отходит. И ты назначаешь, соответственно, панели либо расписание, либо работу по датчику. Здесь у нас фильтрация, преднагрев. Кстати, да, преднагрев покажем. Так он выглядит. Просто и надежно. Вентиляторы с металлическими крыльчатками. Это EGM делает специально для бельгийцев. Этот вентилятор по ходу не купишь, что EGM. Ну, да. Работа для